Всем привет! Сегодня у нас будет тема «Женщина силы», поток о тебе, женщина силы. Сейчас мы войдем в этот поток. Это будет сеанс ясновидения. Попробуем почитать, что придет. Все подписывайтесь на мой канал. Также ставьте лайки, ставьте свои комментарии обязательно. Это будет ваша благодарность силам и мне за сеансы, которые провожу для вас. И я вас благодарю всех за ваши донаты. Спасибо. У меня есть безоплатные курсы по трансформации «Золотой путь души». Он есть в плейлисте у меня на канале. Также у меня есть курс отработок, проработок, именно энергетический ресурс, когда мы забираем из всех источников, где вы его раздали. Это от людей, но в основном, если вас, женщин, касается, это касается ваших мужчин. То есть это обрыв энергетических связей с мужчиной, который остался для вас в прошлом. Интересно, что сейчас будет, какой поток. Созревание происходит у вас сейчас. Угу. Сейчас у вас созревание только. Женщина силы. Женщины. А знаете, через что? Через познавание мудрости, через книги, общее поле, возможно, силы. Поля силы женщин именно. У вас очищение идет на всех уровнях бытия и встреча с бессознательным. Ваш потенциал огромен. Вот он. То есть это чистота внутри. Сейчас вы вот в утробе. То есть вы пока еще не родились, женщины силы. Мы сегодня вас сподвигнем. То есть я вас сподвигну на то, что вы трансформируетесь, если вы на то согласны, пробудить в себе эти способности. Для вас это несет большую ответственность, если вы с пробужденными способностями и с этой силой будете идти в мир. Сейчас у вас идет именно наращивание этой силы. Прежде чем вообще выходить в мир, это безопасно должно быть и для окружающих, и для вас. Прежде всего для вас, потому что если женщина еще пока не пробуждена, именно с вот этим огромным потенциалом, да, если она пока еще вот в утробе, она еще формируется, да, то есть она наращивает свою силу, наращивает знания. Откуда она берет эти знания? Это мантические системы, это расклады. Но это не просто, когда вы годами сидите на раскладах Таро. Нет, это не то. Это когда вы сознательно идете в практики, женские практики, круги силы, познаете, читаете книги, вот именно на эту тему, там, Блаватскую, например, читаете, о способностях. Вы хотите пробудить в себе эти способности, потому что у меня многие с запросом ко мне обращаются,
могу ли я научить целительству. Нет, я не учу целительству, я могу вас только направить в трансформацию вашу, и все. Потому что, ну, этому нельзя обучать. Знаете, как курс прошла, и вот я теперь целитель. Нет, это не так бывает. И все думают, что целительство — это вот просто ты вышел и начал целить. Нет, это вы должны через шаманскую болезнь сначала пройти, причем жесткую, когда у вас будут не только болевые ощущения во всем теле, но и в сознании. То есть это и психические, как сказать, когда ты в тумане, как в тумане. Поэтому я знаю, о чем говорю. Так, вы себе сейчас пробуждаете интуицию, внутреннюю силу, прислушиваясь к себе, в своем сердце. Вы в своем сердце сейчас пробуждаете вот эту любовь, космическую любовь. Смотрите, если до определенного момента, например, раньше времени, женщина начинает свою силу раздавать другим, ну, как бы исцеляя, например, другого человека, да, ну, во-первых, вы можете не выдержать просто этих энергий, вас снесет либо в еще большее заболевание, либо, ну, помрете. Но я вам серьезно говорю, то есть это не шутки вам. Вот, поэтому, чтобы мягко войти в это поле, вам нужно сначала сформироваться. Вот она, утроба, вы сформировываетесь. Сейчас наращиваем эту силу посредством практик, посредством медитаций. Осознанность свою включайте как можно больше в повседневной жизни, потому что если вы только «я в практике такая светлая, осознанная, все», а в жизни вы ведете себя точно так же, и вы тем более в ролях находитесь, роль спасатель, жертва, тиран, вот от этого нужно отшелушиваться полностью. Вот когда вы от этого отшелушитесь, будете чисты внутри, это чистота и частота другая совсем. То есть это когда вас не триггерит больше ничего касаемо вашей семьи, отношений с мужчинами, а вот он меня бросил, а вот меня там мама не любила. Вот это все, пока вы не отшелушите в себе, не проработаете это прошлое, детство свое, и все вот это вот дерьмище, простите меня, вот это не вычистите из себя, ну, туда нельзя просто входить. Туда нельзя, в этот цвет. Вас, во-первых, не пропустят высшие силы и хранители ваши. Но и если пропустят, то пиши пропало, потому что должна быть зрелая сила. Вот она созревает. Когда она в зрелость входит, тогда эта сила уже за вами стоит. Понимаете, вы не должны на своей энергии целить, например, большое количество людей. Вы просто не потянете. А энергию дают только предки вашего рода, хранители и высшие силы. Все. Оттуда, если начнете именно энергию, то есть вы соединитесь с потоком, это нужно поточное мышление, осознанность высочайшего уровня и ну, много-много часов практик пройти. Вот прям много. Если готовы, то давайте. Истинное счастье у вас будет в семье. Это вам просто по судьбе. Сейчас вы защищены и защищаетесь, и правильно делаете от всего, что может вас как-то опять в низкие вибрации куда-то, знаете, уехать. Так, что здесь? Истинную картину мира вы должны увидеть. Глобальное мышление, глобальное видение, энергии. Вот я сказала, космического пространства вам нужна эта энергия из космического пространства. Я, когда исцеляю людей, я беру энергию из 5 источников. Это 4 стихии и космос. Я вообще соединена с космосом. И у меня есть на это право. Я
оживляю. Я в мире мертвых была, поэтому я знаю, что это такое. Без надобности туда лезть не нужно, понимаете? Ну вот как раз у вас сейчас идет перенятие опыта, то есть посредством книг, изучений, да, погружение в себя. Опять же, эти знания могут у вас быть уже, просто они еще не пробуждены, да, знания силы, знания вашего рода, может быть, бабушки, прабабушки, дедушки были ведающими людьми, знахарями, да, целителями. Вспоминайте свои прошлые жизни. Это вы можете сделать. На самом деле в медитации вы можете вспомнить все свои прошлые жизни. И этот опыт вам не надо, знаете, как заученные какие-то заученные фразы, типа, или, например, мантические системы, как обучение картам Таро. Вот вам рыцарь жезлов, что это вот обозначает? Нет, я вообще смотрю не так. Это поток. Вы читаете поток. Если вы не читаете поток, ну, там просто делать нечего. Потому что зазубрить мы можем, да. Но ваши молитвы зазубренные не будут доходить до высших сил. Ваше обращение к предкам рода без вашего чувства, изнутри, когда это идет, эти слова, они не обладают вот этой сильной энергетикой, а они должны обладать ею. Для этого вам нужно погрузиться просто вот на дно своей души сначала, вычистить весь фундамент, все то, что вам мешает. И это прежде всего, вот это слово никак не могу выговорить. То, что не могу, то не могу. Разъединиться вам нужно с этими ролями. Я жена, я мать, я там жертва, спасатель, тиран, я агрессор, нет, сейчас я нет, я женщина сила. Вот это все, это роли. Это все роли. Вы должны прийти к своей сути, к своей самости, а она вас пробуждается посредством того, что вы вспоминаете все свои опыты. Это предыдущие воплощения, это приходит все со временем. Знаете, меня удивляют люди, которые спрашивают, например, а вот научите там нас, допустим, знаете, какой запрос был? Научить в космическом пространстве соединяться там с потоком, с этим, с космосом. Либо на сексуальную тему там тоже был запрос такой, чтобы раскрыть, как сказать, чувствование себя в этом вопросе. Этому нельзя обучить, понимаете? Это, это не заученные фразы. И вы поскачете вперед только после того, как вы сделаете все это, то, что я сказала. Истинную картину мира, когда увидите. Знаете, когда не проваливаешься постоянно в какую-то роль. Это так интересно вообще. То есть ты проваливаешься, в какой-то момент, хоп, вот так вот. Ты понимаешь, а сейчас я проигрываю роль какую-то. И ты выходишь из этого, и начинаешь просто с чистотой намерения внутри что-то делать, творить и выходить в свет, там совсем другие энергии идут. Вам инсайты совсем другого качества будут приходить. То есть они к вам и так приходят, но, мои дорогие люди, женщины, я к вам обращаюсь, вы должны понимать, что это большая, огромная ответственность на вас, если вы пробудите эту силу, потому что только пробужденная сила, она способна разрушать, она способна убить. Я вам серьезно сейчас говорю, поэтому во всех практиках мира говорится о том, что безопасность, техника безопасности, никаких детей, животных рядом быть не должно. Потому что когда вы пробуждаете в себе вот этот космический поток, энергетика, это только, вот знаете, когда начальная стадия, вы не умеете ею управлять, энергетикой своей, энергиями. Не можете пока еще, как шаманка, например, призывать стихии к себе. Вы не умеете этого делать,
И, соответственно, то есть ваша сила должна прийти к зрелости. Поэтому пока мы только формируемся, мы собираем этот опыт. Вы можете себе записывать, вести дневник. Дневник ваш будет называться дневник ведущий, да, дневник ведьмы, можно так сказать. Я предпочитаю называть таких женщин жрицами, верховными жрицами. По картам Таро это богиня. Вот так. Принятие, любовь. Ну вот, смотрите. Вы должны пройти через эти жернова войны внутри себя. Война, когда идет. Ярость, конфликт. Именно во всех болевых ситуациях, где вы были страдалицей, где вы были жертвой, или где вы, наоборот, были в роли какого-то тирана, да, агрессора, вот это все надо в себе проработать, вот эту войну, исцелить принятием и любовью. Вот оно, принятие, любовь, мать и дитя. Вот только не видно, наверное, будет. Вот здесь мать и дитя. Безграничная любовь рода к вам приходит. Так. Примириться с мужчиной в себе, прежде всего примириться. Мужской и женский аспект, когда в вас исцелен, когда нет этой войны. Когда, знаете, я всепрощающая, я все прощаю всем, там, мужчинам своим, абьюзерам, я прощаю все. А на самом деле вы хотите его убить. Это не работает так. Вы либо полностью отпускаете человека, то есть как вы делаете, давайте я вам практику дам, сильнейшую просто. Сейчас вы призываете того человека, с которым у вас конфликт. Он не заживающий конфликт, который долго-долго тянется. Вы призываете его к себе, говорите его имя, говорите такие слова. Прости меня, имя, за то, что я испытывала к тебе негативные чувства, ненависть, агрессию, горечь, обиду, непонимание. Я тебя ждала, я ждала от тебя каких-то действий, ждала от тебя просветления для того, чтобы ты наконец понял, осознал. А этого не нужно было делать. Я прошу прощения у тебя. Я благодарю тебя за все уроки, которые ты дал мне, за детей, если они есть, за детей, за ту любовь, которую ты давал мне. Вы можете перечислить за то, что вы благодарны этому человеку, за то, что я пробудилась наконец и поняла, кто я есть на самом деле, что я женщина силы. Я это поняла благодаря тебе. Я благодарна тебе за это. Ты мне ничего не должен. Я отпускаю тебя. Ты свободен. А я иду в исцеление, в свободу и в счастье. Творец, я исцелена, я счастлива, я свободна. Вот так вот говорите. Хотя бы, знаете, многим надо 30 дней это говорить. Каждый день говорите это человеку. И у вас разрешится вот эти многолетние конфликты. А вам нужно это разрешить. Знаете почему? Потому что многие вот в этом состоянии находятся годами. Горе внутри. Когда? Когда замолченная обида, когда чернота внутри, негатив, когда ненависть внутри, когда от гнева, знаете, когда душа плачет от гнева, но вы даже слезы не можете пролить, потому что вы замороженная, в состоянии заморозки. Вот. Я вам сказала, это женщины, которые входят в круг. Женщины силы, они обычно всегда чувствуют друг друга, поэтому это какой-то круг должен быть, сообщество людей, которые вас поддерживают в любом вашем аспекте. Но не в жертве, не когда вы проваливаетесь опять. Знаете, когда вот эти чатики создаются, например, да, типа сообщества людей. На самом деле там идет какой-то
срач и опять промывка косточек, знаете, всем. Нет, это вообще другого поля люди. И они обсуждают совсем другие темы. То есть если вы в этих женщинах, во всех, да, пробуждена эта сила, более того, она созрела для того, чтобы исцелять этот мир, эту землю, то вы можете, объединенной этой энергией, действительно потушить войну, исцелить любую войну. А прежде чем исцелять войну в мире, надо исцелить войну в себе самой. Вот так. Ценности, обретение ценностей. Это, знаете, когда вы понимаете, что вы каждому явлению, каждому человеку знаете цену, истинную ценность вещей, явлений, людей, событий, потому что вы видите суть, глобально видите и суть. Это самое главное. И главное самое, что вы принимаете многовековой опыт своего рода. Это из поколения в поколение тянется. «40 тысяч лет. 40 тысяч лет вашему роду». Вы понимаете, какая это глыба, какие это знания? Вы способны это в себе уложить, трансформировать. Кстати, это проги тоже трансформировать, родовые программы, которые несут негатив и в темные прошивки, то есть к темным идет энергия. Это когда предательство, треугольники, когда чернота именно, например, черная магия, тоже туда же, когда ненависть, война, геноцид, убиение, убийство, когда убийство нерожденных детей, вот это надо все в себе исцелить. Представьте, какой это груз. То есть это перепрошивка в вас, прежде всего, должна произойти в вас. То есть как вот в компьютере перепрошивка происходит, да, когда перезагрузка, перепрошивка, и вы, во-первых, элементарные вещи будете забывать. То есть я вас хочу предупредить о том, что то, что вы помнили до того, как у вас сила пробуждена, и как после вы будете действовать, это две, как говорится, большие разницы. Потому что первое время вы можете забывать слова, предложения, вообще вылетать смысл. Вот какое-то слово, например, вы понимаете, что вы его знаете, но вы не понимаете вообще смысла этого слова. А знаете почему? Потому что вы должны полностью вот прийти вот к этому чистоте бессознательному, поэтому у вас и чистят под фундамент, что ненужные знания, ненужную информацию, а это гигабайты просто, терабайты в вас вливаются, тонны просто говна из интернета, например, да, вот это все в течение жизни поглощается из книг, там, из опыта жизненного, бесконечного, вот этих войн, конфликтов, семей каких-то разорвавших, семейный, вот этот клановость, вот эту силу родовую, ну, то есть, и вот это все нужно перепрограммировать в себе. Перепрошивка вашего тела идет и сознания на клеточном уровне, на уровне ДНК. Вы совсем другие. Я вам сказала. И вот тогда происходит через соединение с космической матерью, а женщины соединяются в космосе только с космической матерью. Они чувствуют эту великую мать, знают о ней, и более того, они ее ощущают каждая в себе, потому что вы по праву рождения имеете туда доступ, потому что у вас есть этот орган женский, да, матка. Вы пробуждаете любовь, безусловную любовь.
и происходит рождение. Посмотрите, вот ребенок, а вот рождение. Но это путь, вот это огромный путь, который вы должны пройти. Давайте дальше посмотрим. Скоро ко мне придут вообще галактические карты, и я сделаю для вас расклад на них. Вообще космос. Поток о вас, женщина силы. Многие должны разрубить конфликт, вообще рассеять этот конфликт между вами и мужчиной. Есть мужчина в вашем поле, с которым вы воюете. Вот что бы вы ни говорили мне. Прошлый ваш, бывший, нынешний, где у вас война. Ваша сила просто не пробудится, если он не пробужден и этот мужчина вас не поддерживает. Все, вам кранты. То есть ваша сила не идет вообще в развитие. То есть представляете себе, да, термоядерный синтез в центре звезды. Что происходит вот в Солнце, например, да? Вот это нужно, вот эту силищу, которая светит до сотворения планеты Земля, более 4,5 миллиарда лет назад, и еще будет светить 7 миллиардов лет, потом потухнет. Вот это все нужно пустить в свет и в любовь. Вот эту силу. Космическое пространство. Просто сейчас я буду считывать именно ясновидением, сеансом. Я не знаю, кто меня услышит, слушайте внимательно, про вас это или нет. Потому что многие натягивают на себя эту роль, но вот вы слушаете расклады, да, внимательно слушайте, что говорит вам специалист. Когда я, например, делаю сигнификацию, то там точно понятно, вообще про вас или речь или нет. И если я говорю о том, что вы императрица, а значит у вас есть за плечами что-то, ваше государство, царство государства, дети, дело, деньги, ресурсы. Она мать изобилия, императрица. А вы мне пишете о том, что у меня плохо со здоровьем, у меня нету вообще денег абсолютно. То есть вы не императрица. Вы ею не являетесь. Также с верховными жрицами. Девушки, пожалуйста, слушайте внимательно, душой слушайте. Это большая ответственность, еще раз скажу. То все хотят, знаете, для чего все идут в, как бы большинство идут, например, в магию и познавание себя, вот хочется пробудить вот это в себе богиню, там, чувствовать энергию, вот это все, знаете, для чего? Это хотелка, обычная хотелка для того, чтобы притянуть в свою жизнь нормального мужика, извините, так идет. Денег там, чтобы хоть куры клюют, а все равно их много, денег, дворец, там, поместье, чтобы я там была в шоколаде. А женщина силы — это вообще не про это. Вам нужно в себе переработать многовековую боль и гонение на этих женщин. Эти пытки, эти мучительные времена, темные времена инквизиции, вам тоже это нужно в себе вспомнить. Вспомнить. Я сейчас только осознала, что я это помню. Абсолютно точно. То есть, вот когда меня спрашивают, например, а как вот это, как в прошлую жизнь там вспоминаешь ты? Ну, у тебя сила пробуждается, энергии много становится, ты можешь это вобрать в себя, то есть
И это переход, то есть нужно еще вернуться, суметь вернуться домой, как бы, ну, обратно. Это астральное ваше путешествие, вот. Не все это могут, потому что не все могут по мертвым мирам ходить, например. Я могу, кто-то не может, поэтому и не надо туда лазить. Но если вам так интересно, то про прошлой жизни в вас пробудется, то есть вы воспоминания будете вспоминать, когда вас что-то стригернет. Триггер будет, должен какой-то быть триггер, когда вас погонит прям прямиком в трансформацию, и вы начнете вот вспоминать инсайтами, записывать в эту книжку в свою. Ну, если хотите, чтобы это осталось в памяти, потому что все это может забыться. Вот. Многие помнят все свои воплощения, особенно когда они были женщины в своей силе целительницами. Вот. И сейчас вдруг она, то есть, жила, не тужила, вроде бы как не тужила, на самом деле это было какие-нибудь не те отношения, какой-нибудь несчастливый брак с мужчиной, да, который вас, ну, там, не ценил и так далее. Вот. Она там впахивала семью, за детьми, вот это все, а мужчина там вел себя как-то, да. И вдруг она пробуждается. И это сначала идет война. Вот в ней самой происходит война, конфликт. Потому что она хочет отмщения, она хочет мести, она хочет всех своих мучителей, всех тех, кто над вами издевался, многие из вас, кто меня слушают, над вами издевались в школе. Вас булили. Да. Но это исцелено. Это должно исцелиться. Если это еще пока не исцелено, это исцеление произойдет. И все, я вам скажу так, вы обнулитесь, да. Угу. Вы войдете в свою силу. Ну, точно, я говорю, это пробужденные женщины. Пробужденные и зрелые. Зрелость силы именно должна быть. Все те мучители, кто вам делал больно, тем более, если это делалось намеренно, ну, издевательства, когда происходят, например, в школе, в институте, там, не принимали, в семье, я вам скажу так, эти люди уже пострадали. Они сами оказались в той ситуации, когда над ними то же самое происходило, что происходило с вами. Я сейчас читаю поток, поэтому не смотрите на то, что я карты не выкладываю. Потому что через вот этот опыт буллинга, это так называют, ну, травля, буллинг, да, происходит распаковка силищей внутри вот этой женщины. Вот у вас сейчас идет выбор направления. Как вы пойдете? Вы услышите мой расклад, мой поток ясновидения, вот этот услышите и воспримете все. Либо, да, пойдете в свою силу, распакуйте в себе мага, активно будете созидать. Это активное созидание. Императрица, женское изобилие, пойдете в него. Покровительница изобилия. Девочки, вам, ну... А вы не сможете отказаться. Вы не сможете отказаться просто от этого. Вам идет праздник любви. Смотрите, вот вы сейчас выбор направления. Если вы выбираете обычную жизнь, ну, обыкновенную, той, которую вы жили, иногда буду смотреть раскладики, таро, ну, просто для интереса, там, что он подумал, а любит ли он меня, ну, или какую-нибудь тему поглубже, типа предназначения, но все это как-то, знаете, поверхностно, то ничего вот этого не будет дальше. Если вы выбираете активное созидание, распаковку в себе этой силы через болевые триггеры,
Вы должны все болевые свои точки вычистить. Все вот эти ситуации пересмотреть. Перепросмотр вашей жизни должен произойти. Также техника из книги Карлса Кастанеды. Сейчас дам вам. Это даст вам огромный приток энергии. Потому что многие в безэнергетичном состоянии, безресурсном состоянии, да, о чем там вообще речь идет. Вы перепросматриваете всю свою жизнь, знаете, по блокам. Так, детство, родня, да, родители, отношения с родителями. Дальше школа, социум, работа, партнеры, любовь, там не любовь, вот это все. И все наиболее, ну вообще надо все ситуации просмотреть, абсолютно всех людей, которых вы вспомните. Даже там продавщицу в магазине, вот она что-то вам не довесила, вот это тоже надо вспомнить. Перепросмотр своей жизни происходит так: вы берете, забираете оттуда свою энергию, всю, которую вы отдали в ту ситуацию, особенно если это был какой-то конфликт, или, например, вы годами эмоционируете по поводу мужчины, бросившего вас, там, не полюбившего вас, не выбравшего вас и так далее, да? Вы вспоминаете этого человека, любого человека, я вам сказала, по секторам надо написать себе. Если помните имена, хорошо, если помните, как они выглядят, тоже прекрасно. Но даже просто визуализируем, даже вспоминаем именно ощущения в своем теле, что происходило тогда в этой ситуации. Делайте вдох носом к левому плечу, к правому плечу, вы выметаете это. То есть вы вдох носом, выдох ртом, и к правому плечу вы выметаете, как метлой выметаете все это из себя. То есть это возврат вашей энергии идет обратно. Активное созидание. Так, дальше. Вы идете в женское изобилие, в императрицу, королева Земли. Ну вот королева Земли, она как раз-таки еще и тут и властительница чувств. То есть у вас изобилие ваше пойдет только тогда, во всех аспектах в жизни, когда вы пробудите в себе чувственный аспект полностью и тотально, когда вы будете чувствовать каждую клеточку своего тела, каждый орган, а тем более, когда вы будете чувствовать свою женскую силу внутри, в вашей матке. Если вы не чувствуете эту силу внутри, если вы тем более не чувствуете, я не чувствую своего тела, но как вы будете исцелять других? Как? Только через распаковку в себе вот этих чувственных всех аспектов. Любви. Вот это именно про любовь говорится тут. Свет, намерение света, исцелить, в созидание идти. От любых войн, от любых конфликтов, от болезней, исцеление через любовь. Потому что любовь — это самое... Вы должны купаться в этой любви. Исходить из вас она должна, эта любовь. Самая большая энергия, которая способна исцелить всю планету, это любовь. Любовь богини, любовь верховной жрицы, это женщины, любовь безусловная, это любовь Творца. Вы способны исцелить себя, вы способны исцелить своих детей. Вы должны пробудить в себе вот это солнце, благоденствие, солнце. Внутри это активация вашего жизненного центра, воли. Это ощущение в себе вот этого термоядерного синтеза и огня солнечного света внутри вас.
Сердце звезды когда? Праздник любви — это общее поле таких женщин, когда вы будете чувствовать, что у вас есть это поле поддержки, у вас есть эти женщины, которые больше, чем подруги. Это сестры, это люди, которые вас никогда не осудят, но которые поддержат в вас этот свет, направят, если нужно, в исцеление, и вы как бы вместе с ними, то есть ищите себе такое поле, вместе вы быстрее трансформируетесь, быстрее все пойдет и легче. Главное, легче, мягче, потому что в одиночку переть против всего мира, извините, это очень сложно. Тем более в мужском мире. Мужской мир, он жесткий, рамочный, такой вот. Все, тоннель мира, все как-то структурировано настолько, что не допускается вот этой интуиции, не допускается этого течения потока. А у вас должно вообще шуровать поток этой энергии. И вот он, император. Девочки, прежде чем вы придете к могуществу и ответственности, и сейчас речь не о мужчинах идет, сейчас речь идет о вас. Вы, когда подружите в себе женское начало и мужское начало, анима и анимус, вам нужно пройти через период стагнации, самых болючих уроков, годы просто, вырванные годы жертвы, когда вы жили в этой жертве, когда вы жили в тумане и в тьме, в болоте, в трясине, когда вы получали бесконечное количество уроков от Вселенной через высшие силы, да, вам дают высшие силы эти уроки болючие для того, чтобы вы пробудились, для того, чтобы вы проснулись и активировали в себе эту силу. Вы должны выбрать, опять выбор. Ага, через период безысходности нужно пройти, когда вы на дне, на самом. Через дно души, это когда, знаете, темная ночь. Самые страшные времена в вашей жизни, когда вы не знаете, как вам вообще жить дальше. У кого-то это тяжелая ситуация, жизненная именно, когда нету средств к существованию, либо смерть близкого человека. У вас должна быть эта способность соединиться с этим человеком после смерти его в космическом пространстве, и осознать то, что он уже свободен, он в другом мире, и вы не имеете права его держать здесь. Вы должны с этим человеком встретиться, да, в космическом пространстве и понять высший смысл вашей встречи и этого взаимодействия. Высший смысл ваших душ, для чего вообще ваши души встретились, а это явно идет из прошлых жизней. То есть вы договариваетесь, каждую жизнь мы встречаемся, но только в разных ролях. Для чего-то, для того, чтобы вас, что пробудить. Сейчас хочу посмотреть, что пробудить надо. Когда вы из трудностей,
из тяжелейших жизненных ситуаций. Становитесь просто воином света. Воином света становитесь, да. Чего? Семейное благополучие. Для того, чтобы вы исцелили в себе вот эти родовые программы кармических уроков, защитили это, исцелили, защитили себя от как раз-таки вот этих темных программ и вышли в семейное счастье и благополучие. Но это вообще карта счастья, просто вот тотальное счастье. Это когда наполненность просто до, от Земли до Луны и обратно, вот так вот. Через глубокий самоанализ это может только произойти. То есть через погружение в себя опять. Это вода. Это чувственный аспект. Это через воду только идет. Имеется в виду через погружение. Ну и вот вам. Высшие силы дают эту силу. Нисходящая благодать после тяжести бремени, когда вы долго-долго эту ношу несли. Когда вам было тяжело жить, просто тяжело жить. А потому что в страхах жили многие и живут по сей день. Страх неопределенности, непредсказуемости, страх перемен, страх того, что а что там за поворотом-то? Здесь вроде стабильненько, да, 4 пентакля, и что? Здесь стабильность хоть какая-то, но есть. Многие в страхах живут. А вам нужно вот эти, как раз-таки вот Луна говорит о том, что вам нужно погрузиться. Это болото, это прям трясина. Это когда вы погружаетесь в самые горестные, болючие и негативные чувства и события, проживаете с этими чувствами, с событиями, которые связаны с этими чувствами. То есть самую горечь вот эту надо переработать, да, исцелить ее. Вот сейчас у вас укоренение знаний идет, то есть кто-то в процессе уже идет познание. Это пахота, это работа над собой каждый день. И вот еще результаты действий, как раз-таки сразу получите результаты действий дальше. Результаты действий вас приведут к тому, что вы начнете двигаться в материи, двигаться на Земле. Но темные никогда не спят. Они чувствуют вашу пробуждающуюся силу. Я вам могу сказать так, что темные тоже заинтересованы в женщинах силы. Потому что в ней есть ресурс. В ней есть этот ресурс, соответственно, она может много дать энергии темному пространству, да? И дьявол-то не дремлет. Объем энергетики такой женщины расширяется, он становится все больше, больше и больше. И идет битва, на самом деле, на высших планах бытия, идет битва между темными и светлыми за душу этой женщины. Если она пойдет по темным мирам, вот знаете как? Искушение идет. Искушение славой, искушение деньгами, вниманием. Это когда она в роскоши купается, но это все по темным мирам идет, когда это не во благо мира идет, не во благо людей, не во благо животных, не во благо вообще планеты, а просто для того, чтобы свое эго потешить. Вот когда эго, оно же может раздуться, вот. Я вам могу так сказать, обязательно будет это искушение, но вы это исцелите. У меня девочки сильные меня слушают.
они смогут это исцелить, потому что они соединятся в космосе, вот в эту сферу, с космосом, с бесконечностью, и познают это. Потому что гордыню с женщин силы будут снимать всегда. Гордыня и корона. Всегда лопатой снимут. Это высшие силы делают так. Вот. Я сейчас не пустые, я вообще никогда пустоту не говорю, просто так вот, чтобы лишь бы что-нибудь сказать. У меня так были такие испытания. Были испытания пойти по темным мирам, в темноту. Были испытания, когда с тебя сшибают корону, потому что ты возвысилась, ты думаешь, что «О, ты теперь все знаешь, у тебя силища ого-го». Ты можешь теперь и в мир мертвых приходить, и в мир живых, и вот это вот все. А тебе высшие силы говорят: нет, давай-ка мы тебе подправим немножко, подправляют. Ну, то есть какая-то ситуация происходит в жизни, и ты такой бах. Если женщина осознанно, она сразу понимает: так, я поняла, высшие силы, я вас поняла, все. Я это исцеляю в себе. Через это исцеление, через это соединение с женщинами силы тоже. Раньше это называлось шабаш, но это, понимаете, это времена инквизиции все наложило на слово даже ведьма негативный окрас, что это темные силы собираются, и они там что-то порчу наводят, и все это. Господи, это люди, которые, женщины, которые ведали, которые могли исцелять, которые наделены были этой волшбой, ну, волшебством, да, красотой, силой любви своей. И таких женщин просто нещадно уничтожали. Уничтожали их души, уничтожали их тела. Вот, и я к чему сказала слово шабаш? Это к тому, что когда вы соединяетесь одновременно с другими женщинами силы, в сеансах, в потоках, допустим, медитация. Там, я участвовала в медитации, но это была медитация не женщин именно, а общие как бы поля были. И то есть явно там было, что там, 15 тысяч человек, по-моему, одновременно, 15 тысяч человек. Ну, в общем, огромное количество людей, одновременно была медитация вот эта. И в этой медитации были все, кому не лень. Вот все, ну, то есть кто пришли там на ретрит определенный, там о каких вообще людях силы речь? Нет, это вот мужчины, женщины со своими больками, со своими проблемами, со своими затыками, какими-то триггерами, со своими бегание по тессеракту. Знаете, читали? Тессеракт прочтите, поймете, о чем речь. Когда по кругу ты бегаешь, и ты не можешь никак выход найти. Вот. Но это тоже мощное было поле, очень мощное. Я помню, я после этого в трансформацию прям очень быстро пошла. Но знаете, что я там ощутила? Вот это я сейчас понимаю уже, вспоминая этот момент, осознавая его, что там пошло именно по хотелкам, по темным мирам. Знаете как? Успешный успех. Боже мой, чтобы у меня был дом там. Любимый мужчина нес бы меня на руках всегда, там, денег, хоть жопой жуй, ну, простите, ну, идет вот так. То есть, и чтобы я такая красивая вся и здоровая, ну, то есть, это все, представляете, все люди вот этой медитации, они хотели именно этого. Не того, чтобы это было, как, знаете, в свет любовь, безусловная любовь, когда идет, безусловный свет. Без вкраплений темных вот этих прошивок и темных мыслишек. Для себя хапнуть побольше вот этого. А вам нужно соединиться, когда вы соединяетесь в космосе
с такими женщинами силы. Женщины силы, кто меня слышит? Вы знаете, о чем речь. У вас идет мощное действие. Вот оно. Звезда зажглась. Внутри. Звезда, которая толкает вас в мощное это действие. Так. Вам нужно пройти через разочарование в идеалах. То есть, когда вы думаете, что этот человек или этот специалист, или этот проводник для вас, ну просто все, на божничку его поставили, а на самом деле этот человек тоже проходит свои уроки. Он тоже человек, он в этом воплощении, на этой земельке, он тоже проходит свои уроки. И свои тоже, и медные трубы, и всякие там трубы, да, проходят. Разочарование в идеалах должно произойти. Ну и тогда у вас как раз-таки пробудется такая силища. Именно волшебницы, способны к целительству, способны руками исцелять. Руками у вас идет исцеление руками. Ну правильно, нужно окончание, переход. То есть это знаете, как страшно вот в это войти, в эту дверь. Ты не знаешь, что тебя ждет там. Может, тебя ждет там смерть. Это трансформация. Это когда умирает все старое. Ваше старое тело, ваше старое сознание, ваши установки, ваши триггеры, ваши программы, ваши навязанные социумом, родителями, мамой, папой установки, как вам жить. Вот это все должно помереть, потому что вы должны совершить этот переход. Через мир мертвых вы проходите и возвращаетесь в мир живых через болезнь. Я вам говорила, вы должны пройти эту болезнь. Ну так вот происходит. Я не знаю почему. Кто-то, знаете как, думает, что целитель, вот он родился, допустим, да, там девочка целительница, да, она с детства понимает, что она со способностями, конечно, но все равно у нее происходит вот эта болезнь. Ее называют шаманской, но вообще, не все же шаманы, да, но целители все проходят через вот этот жесткий, вот когда их рихтуют, когда их ломают через колено, вот именно высшие силы, когда перепрошивают их, когда происходит отмирание всех негативных программ, да, и паттернов поведения, заложенных поколениями, 40 тысяч лет назад это началось, и вот к этому моменту вот это все пришло, к сегодняшнему дню. Сегодня 3 октября. Переход и победа. Победа, ощущение триумфа, если вы пройдете это. У вас духовное путешествие длиной в жизнь. Стабильность, благ, стабильность, энергия. Я говорю, эти женщины, вот смотрите, те, кто обладает вот этой силищей внутри, они могут как погубить, убить, да, так и возродить и исцелить. Соответственно, у вас должна быть всегда энергия инициативы именно световое. Вот понимаете, что вас сейчас несет. Вы обладательница этой энергетики. Вы всегда оживляете пространство, в которое вы входите. В любое пространство. Электронное пространство, живое пространство. Вы вошли, например, там, в магазин, никого нет абсолютно. Купили что-то, тут очередь образовалась, или куча людей зашло вдруг. И так всегда, везде. То есть вас всегда видно, где бы вы ни находились. Вокруг вас начинает закручиваться вихри жизни. Энергия. Закручивается энергия. Вот у меня, знаете, какой случай был? Я его никогда не забуду, но это была как инициация меня, как шаманки именно. Это когда я
Ну, то есть я всегда чувствовала энергию стихий, но не умела управлять, то есть это все было как-то просто чувствование, на уровне чувств. Это что же происходит? Целитель, он не сразу такой вот опа, и все, да, специалист. Нет, это постепенный процесс, это трансформация бесконечная. Так вот, я помню, что я очень сильно разозлилась. У меня был такой гнев внутри меня кипел, вот просто. И я смогла... На улице был, июль месяц стоял. Июль. Пошел снег. И такой ураганище начался. А я впитывала эти вихри ветра, снега, потому что я открыла окно, я чувствовала такую силищу внутри, и потом все успокоилось, потому что я сама успокоилась, я пришла в целостное, благостное состояние души, и все утихомирилось. Вот такая у вас есть силища. Работа со стихиями, девочки, все, кто умеет с огнем, разговаривайте со стихиями, разговаривайте с водой, с ветром, да, с воздухом, с землей разговаривайте. Космическое пространство к вам подключится, этот поток, только когда вы пробудите вот эти 4 стихии. Потому что я говорю вам, я космоэнергет, то есть из космоса поток идет. Так, зарождение вот у вас нового идет. Я же вам говорю, да, сначала это происходит внутриутробное развитие. Вы же не достаете ребенка раньше времени. Ну, такой пример, конечно, но правда. Но 9 месяцев должно пройти. Созревание когда он готов выйти в этот свет. И у вас точно так же. Это период, это огромный период. Пока вот эти все процессы, вот вы придете к обнулению в себе, и это зарождение нового цикла. Так, зарождение нового. Через опасные ситуации нужно будет пройти. И через опасные ситуации вы идете к Богу, к Творцу, когда вы идете. Когда вы общаетесь с предками вашего рода каждый день. Вне зависимости от того, вам нужно что-то у них попросить или нет. Нет, вы общаетесь и благодарите их. Молоко, мед, да, хлеб положите и говорите своими словами. Не надо молитвы, заговоры читать. Надо своими словами от сердца то, что вы чувствуете, сказать им, вашим предкам. И потом эти продукты вынести под дерево плодовое, поставить как благодарность им, предкам. Покормить животных, покормить птиц – это будет ваша благодарность вашим предкам, потому что птицы – это души. Разговор с Творцом идет. Вам Творец будет подкидывать идеи, потому что уже другой мозг, уже по-другому мозги работают, уже идеи идут именно инсайтами, знаете, когда? А вот это вот, объясните мне, пожалуйста, это вот кто? А еще самоограничение. Зачем? А зачем он им? Для чего? Знаете, что говорят карты? Господи, вы просто настолько станете манкой-звездой для людей, для мужчин. Вышло, знаете, сколько мужчин? 1, 2, 3, 4. 4 мужчины. 4 масти. Интеллектуалы,
и эмоциональные, и чувственные мужчины, и огненные, страстные. Вам, девушки, нужно быть всегда для них звездой. Потому что через неправильное взаимодействие с этими мужчинами, если вы опять вот это скрытые маневры, ну знаете, когда покушать энергии хочется очень, а такая женщина, она всегда светима, она манкая очень, она привлекательная, просто на уровне энергетики даже мужчина ее считывает как привлекательную, потому что у нее энергии много, вот этой вот сексуальной энергии, да, соответственно, вас могут опять в самоограничение, в ограничение посадить, либо вы сами, подождите, стоп, по-другому идет, вы сами ограничиваете себя на какое-то время от любого воздействия на вас мужчин, взаимодействия с мужчинами, вот так. И это приводит вас к распаковке вот этой звезды как раз у вас. Звезда когда? Исполнение, свет мечты, когда вас ведет. Вот, потому что многие же хотят устроить свою личную жизнь, чтобы наконец там выйти замуж, там вот это вот все. И получается, вы забросите свою цель, высшую цель. Поэтому вы сами себя как бы сажаете в это самоограничение. Мне пока вот не до мужиков, не до мужчин, простите, мужчины, не до мужчин мне надо, подождите, мне нужно познать свой внутренний мир, свой свет пробудить, силу в себе открыть, понять вообще, кто я, а уже тогда будем думать. И вы становитесь для них вот этой звездой. Вы, в принципе, девочки, многие распакуют в себе таланты. Не всем быть целителями. Многие просто талантливые, художницы, писательницы, учителя, врачи. Ну, любую профессию возьмите. Любую профессию вы станете звездой. И опять мужчина выпал. А у вас душевное партнерство идет именно с мужчиной постоянным для вас. Именно тем, кто станет для вас, который с вами осознанно и честно пойдет в процветание. Именно с вами. Рука об руку. Который для себя поймет, осознает то, что такую женщину, с такой женщиной это сложный путь. Это правда сложный путь. И с женщинами силы это, ну правда. Потому что эта энергетика может убить, реально уничтожить человека, который не совпадает с вашей энергией. Вот и все. Это вытолкнет его как минимум из вашего пространства, если он не соответствует вам. А вам идет именно соответствующий человек, который пробудил в себе тоже силу. И вот это душевное партнерство по сердцу, по любви идет. Когда это будет союз на уровне Вселенной. То есть вы соединитесь, и у вас родится новая Вселенная, ваших отношений, вашей любви. Центр мироздания. Так. Где вы будете для этого мужчины Вселенной, всей Вселенной. Я вам могу так сказать, что после этой женщины, если, например, происходит какая-то ситуация, когда она уходит от него, либо он ее бросает, ну вот что-то вот такое происходит, знаете, такие человеческие игры, он не сможет без нее жить, потому что она сама жизнь для него. Потому что потом будет все пресным казаться. Потому что после такой женщины, ну, как выжженное поле, все. Так что мужчины, кто меня слышит, а меня часто смотрят именно мужчины, прежде чем входить в союз с этой женщиной, знайте то, что вы должны полностью отдавать свое сердце ей, безоговорочно.
любя ее на всех уровнях бытия, поддерживать ее свет и быть вот этим крепким столпом, крепким фундаментом для нее, вести ее в процветание. И если вы к этому не готовы, лучше к такой женщине не подходить для вашей же безопасности. Потому что вы ее не забудете никогда, но это факт, и не сможете жить нормально. Пару не построите. Ну как после такой женщины, например, можно построить пару? Объясните мне, пожалуйста. Женщины, у вас идет очень стремительное процветание, просто продвижение. Почему я сказала процветание? Но процветание тоже. Потому что здесь роскошь еще. Но энергетики много. Любовь в ней, энергия. Соответственно, и вы открываете потоки для себя процветания, потоки из разных источников. Возрождение у вас идет. Переход нужно все равно совершить через познание, через пробуждение к новому. Сила к вам идет. Сейчас я для вас являюсь этим посланником, который говорит о том, что в вас пробудится эта сила, если вы сделаете все то, что я вам сказала. Если не будете болтаться в иллюзиях годами, а именно будете идти в развитие, постоянно вперед. И вот она, верховная жрица, вот она, богиня. Богинюшка у вас просыпается. Переход к лучшему идет. У вас другая линия жизни, совсем другая судьба идет. Потому что башня всему старому, башня темным прошивкам, башня программам. И вы идете в источник любви. Вот она, вселенская любовь. У вас прежде всего вселенская любовь. Через осознание горечи потерь, предательств. Когда вы отсекаете от себя весь печальный опыт. Когда вы сознательно идете в одиночество, у кого-то это происходит несколько месяцев одиночества, у кого-то 3 года, у кого-то больше, но бывает так. И вы идете в устойчивое богатство. Как к началу времен. Стабильность основ. И это настоящее счастье, любовь и процветание. Вот когда всем желают на день рождения, на свадьбу, да, на какой-то праздник, желают любви, счастья, вот это вот конечная точка. Но через долгий период. Я говорю, все равно идете в материальное благополучие. Потому что не может женщина силы быть, как сказать, если она все делает из-за нужды, из нищеты, из того, что у нее нет, а я хочу это иметь, к ней это не придет, более того, уйдет еще больше того, что вы даже имеете уже. Здесь именно от того, что она распаковала в себе вот эту энергию любви
идет она в процветание, потому что из нее изливается эта любовь. И вокруг нее закручиваются вихри энергии, любви. Соответственно, люди к ней тянутся, потому что она звезда. И она способна и делает. Не просто способна, а она делает для этой планеты что-то во благо, созидательное и в свет. Все равно добавляет везде свой свет, всегда в свет идет. Все, что она делает из любви. Даже когда она, как любя, отрезает. Берет клинок и отрезает, любя, не подавающее проявление, например, у мужчины в ее сторону и в целом. Эта женщина глубоко внутри, она очень справедливый человек. То есть, но она, даже я вам скажу так, что она не человек в обычном понимании этого слова, потому что в ее генах, в ее клетках больше звездной материи, чем земной. Поэтому она соединяется именно с космическими своими предками, с космическим пространством и идет в это пробуждение. Я вам обещала пробудить вас.
во благо Вселенной, во благо